Займаємо місце, уважно слухаємо. Готові всі пам'ятають, хто наші герої вітер, дерева, помощі, будь ласка, ви є, воробій, хазяїн, хазяйка. Конь. Итак, начинаем вам нашу историю. Ночь. Тоскливо забывает ветер. Низко наклоняясь до земли, раскачиваются деревья. Между ними, прислушиваясь, то и дело оглядываясь, пробирается цыган вор. Ветер дует, кстати. Он ищет конюшню, в которой ничего не подозревая, спит красавец Конь. И он спит, мы ну, нас так спит. И ему снится. Он сейчас разрушает свой сон. Он спит, и ему снится любимая Кобыла. Он требует, иногда открывая то один, то другой глаз. На улице на прилезе спит пес, деревья шумят, из-за шума не слышно, как вор пробирается в конюшню. Вот, наконец, он находит коня, хватает его за уздечку. коня в морду, счастливый цыган, счастливый цыган уводит его в ночь. Пес заливается лаем. На его лай бежала и хозяйка. Заохала, запричитала. Вслед за ней выскочил с ружьем в руках хозяин. Цыгает, оставив коня. Цыган убегает, оставив коня. Потом коня радостно треплет его за гриву и ведет в стойло. Пес прыгает от радости, облизывая руки хозяйки. Воробей летает круг. Деревья ш... воробей летает вокруг хозяйки. Деревья шумят. Ветер продолжает грозно забывать. Наконец хозяин обнимает хозяйку и ведет в дом все успокаивается. Спит пес, дремлет воробей на прежнем месте, стоя засыпает конь. Он изредка вздрагивает и тихо ржет.